Что мы делаем, когда звучит тревога и прилетают ракеты, чтобы рушить нашу цивилизацию? Мы молимся. А что мы делаем, когда нет света? Мы записываем видео и проповедуем, как я вам сейчас проповедую Иисуса Христа. Поэтому никто и никогда не остановит и не уничтожит верующих и Церковь Божью. Наши голоса будут звучать вечно. Тьма никогда не победит свет. Свет расторгнет и осветит любую тьму. Победа за нами, ведь Иисус уже победил. Он был во тьме и пекле, был в аду и во власти смерти, но вышел победителем. Врата ада не одолеют нас, верующих в Христа. Советую всем покаяться и веровать в Создателя. Храни вас Господь.